Коля, вот опять ураган акбашика подорвал, их заигрывается. Открыл будку, приехал, все на улице сидят, ветром сдувает. Ну, все еле-еле залетели, блин. Он залетать начал его. Потащило. Чё, работает вроде? Вон. Поток воздуха ловит нормально. Вот такой ветер тренировать надо. Не, ну такой, конечно, сильный. Видишь, что творится. Слаживается хорошо против ветра. Акбашик черный 19-го года, где-то мартовский.
Ветер сильный. Ночью вообще ураган был. Да и сейчас порывы, наверное, до 10 метров.